Сегодня два упражнения. Э, Отжимание и прыжок с выпадом. Делаем их на время. То есть за 12 минут максимальное количество повторений. Смотри, не прыгай, зайчик, ладно? Не прыгай, котик. Стой, смотри на маму, хорошо? Э, Отжимание делаем таким образом. У нас исходное положение сидя. Тихонечко. Смотри на маму. Хорошо? Мы делаем прыжок. А -а -а. Тихо, тихо, зайчонок, Сейчас мама закончит и возьмет тебя, хорошо? Прыжок. Дальше у нас отжимание такое. Отжимание шага... шагаем в сторону. Шаг в сторону, вниз. Раз, два, три. Есть. Дальше мы прыгаем. Назад возвращаемся. Встаем. Не знаю, мне, боже мой. Встаем. Дальше прыжок в противоположную сторону. Очень далеко, насколько, насколько можете дальше. Прыжок. И сразу же выпад в противоположную сторону. Оп! Выпад, колено над носком, спина прямая, рука к носку. Это плечо кверху, это плечо книзу. И прыжок в другую сторону. И выпад с противоположно. Оп! Встали. Снова мы садимся. Прыжок назад. И шагаем. Делаем три шага с отжиманиями. Раз. Два. Три. Опять собрались. Встаем. Прыжок. Выпад. Прыжок и выпад. Это два. Вот эту комбинацию делаем на протяжении 12 минут и записываем, считаем результат.